Добрый день, уважаемые коллеги. У нас мастер-класс по аускультации, и он будет проходить у нас на виртуальном тренажере. Необходимость виртуальных тренажеров для освоения базовых навыков осмотра у детей, я думаю, тут не надо никому рекламировать, поскольку и раньше у нас возникали трудности с тем, что большая группа обучающихся доставляет определенный дискомфорт маленькому ребенку, может быть опасно для него в эпидемиологическом отношении, ну а сейчас у нас эти вопросы встали во весь рост. Плюс наши маленькие пациенты дают еще дополнительную проблему, они могут быть негативны к осмотру, и выслушать аускультативную картину бывает просто невозможно за дополнительный феномен, который издает ребенок. И если со взрослым пациентом мы можем договориться, с ребенком 2-3 лет, ну, тренажер примерно на этот возраст у нас и расположен, бывает практически невозможно. Мы апробировали тренажер в течение месяца. Что могу про него... Прошу прощения, что я могу про него сказать? Практически все клинические ситуации, которые имеются у нас, они здесь представлены. Здесь нет, наверное, шумотрения плевры. То есть сухой плеврит мы продемонстрировать на этом тренажере не можем. Можем что продемонстрировать? Можем продемонстрировать норму, можем продемонстрировать разного качества ХИП и можем продемонстрировать ситуацию, когда у пациента имеется сочетание ситуаций, то есть ХИП различного происхождения, то есть, скажем, сухие и влажные. Что еще удобно? Ситуации здесь заведены в виде клинических кейсов, то есть, например, если мы предполагаем, что у пациента пневмония, он сразу нам указывает еще и повышение температуры, или если кейс предполагает вирусную респираторную инфекцию, он сразу идет с повышением температуры. Это очевидно удобно. Единственное, что вот сейчас технически возможная проблема, заявленная частота дыхания максимальная до 50, это вполне в педиатрии достаточное количество, но вот сейчас на планшете я, к сожалению, смогу включить только частота 125, ну, что, естественно, внесет некоторые особенности в аускультативную картину. Каким образом его можно использовать? Его можно использовать для формирования первичного навыка аускультации, когда студенты младших курсов приходят на пропедевтики и выслушивают картину аускультативную, но его можно использовать также и на старших курсах, и даже при обучении клинических ординаторов, когда мы выдаем задачу в виде кейса и необходимо полное обследование пациента, сформирование клинического диагноза и рекомендации по терапии. В принципе, если мы говорим о терапии, преподаватель может в процессе разбора ситуации даже перейти на, скажем так, другую аускультативную картину, если ему нужно показать ухудшение ситуации, либо наоборот улучшение. Тренажер также может нам продемонстрировать и соответствующую рентгенограмму этой аускультативной картине, но, к сожалению, вот на большой экран у нас именно с него вывести не очень получилось, но мы подобрали к кейсам свои рентгенограммы, которые мы в процессе разбора продемонстрируем. Но если таких кейсов заранее подготовленных нет, в принципе, здесь тоже можно продемонстрировать в плане дифференциального диагноза уже существующие рентгенограммы. Я думаю, не надо. Итак, как обычно у нас проходит занятие, выбирается, ну, скажем так, два участника. Один из них это, собственно, доктор, который должен поставить диагноз, а второй участник, на него ложится не меньшая нагрузка. Это представитель пациента, то есть либо мама пациента, либо сам пациент. Но почему я говорю, что на него ложится обычно даже большая нагрузка? Потому что он должен нам представить клиническую картину, соответственно, данной задачи. И для того, чтобы представить клиническую картину, нужно очень хорошо знать, соответственно, заболевание. Если клиническая картина представлена будет неправильно, доктор диагноз подставить не сможет, и занятие тоже будет затруднено. Ну и давайте разберем на примере, как это все у нас будет происходить. Так, кто у нас добровольцы? Так, вы, доктор у нас? Да. Я мама тогда. Мама. Угу. Так,
наверное, немножечко. Так, я не загораживаю никому, ничего. Угу. Так. Я думаю, что пока, наверное, не надо разворачивать. Угу. Здравствуйте, меня зовут Дарья Валерьевна, я ваш врач-педиатр. Скажите, пожалуйста, фамилию, имя, отчество ребенка и возраст. Иванов Иван Иванович, 5 месяцев. Скажите, пожалуйста, что вас беспокоит? Ой, мой ребенок часто кашляет, кашель у него влажный, с трудноотделяемой мокротой. Он очень тяжело дышит у меня, и температура повышается до 37,6. Также у него носик заложен, и сопельки такие слизистые прям. Скажите, пожалуйста, как давно ребенок болеет? Заболел он у меня 5 дней назад, но у меня еще есть старший сын, вот брат его, и он заболел ОРВИ первый. С чего начиналось заболевание? Заболевание у нас началось с того, что он начал кашлять. Кашель у него сначала был такой сухой, потом стал более влажный. Температура повышалась вот до 37,6, у него была высокая температура. Слабенький. Вы обращались в поликлинику, лечение получали? Да, мы обращались в поликлинику к педиатру. Педиатр поставил нам диагноз назофарингит и назначил соответствующее лечение. Ребеночек вот дома мы лечились, но потом ему стало хуже. А чем это проявилось? Ухудшение? Ухудшение, он стал дышать более тяжело, и у него появился кашель влажный и с мокротой. Так, после этого вы сразу же обратились, да? Да, обратились вот к вам в больницу, приемный покой. Скажите, пожалуйста, как протекали беременность ваша, роды? Все ли было нормально в периоде новорожденности? Роды протекали на фоне анемии, на фоне токсикоза. Вот, ребеночек родился хороший, здоровенький, кормился сначала грудной вскармливание, у нас было до 2 месяцев, потом перешли на смесь. Скажите, пожалуйста, вот за 5 месяцев он уже чем-то болел? Да, в 2 месяца у него врач также ставил назофарингит. Так, аллергия. Замечали у ребенка на что-то? Не замечала аллергию у ребенка. Скажите, пожалуйста, вы, ваш муж, ваши родители чем-то болеют? Ну вот я страдаю бронхиальной астмой, мужа у меня гастрит, а у мамы мужа сахарный диабет. Так, и вот вы говорили, что в семье есть еще старший Да, у нас старший ребенок, вот он в школу ходит и заболел ОРВИ. Так, ну я думаю, следует приступить к осмотру. Так, разденьте, пожалуйста, ребенка. Так, оцениваю состояние кожных покровов. Кожные покровы суховаты, бледные, цианоз носогубного треугольника. Оцениваю носовое дыхание. Носовое дыхание затруднено, слизистые отделяемые, крылья носа раздуваются при акте дыхания. Так, провожу осмотр формы грудной клетки. Грудная клетка бочкообразная. Так, провожу пальпацию. Пальпация безболезненна, ребенок не беспокоится дополнительно. Провожу перкуссию. Ну, перкуссия здесь имитация, поскольку тренажер для перкуссии у нас нет. А перкутурный звук коробочный. Провожу аускультацию. По аускультации маленькое примечание. Аускультация будет проводиться в тех точках, которые рекомендованы производителям симулятора. Они немножечко могут отличаться от нами привычных. Но это связано с расположением техническим динамиков. Аускультативно в легких жесткое дыхание,
влажные, мелкопузырчатые и крепетирующие хрипы и сухие свистящие. Так, провожу подсчет частоты дыхательных движений за минуту. Вот, ну, я уже предупреждала, еще раз повторяюсь, к сожалению, сейчас будет частота дыхательных движений всего 25, хотя по клинической картине есть частота дыхательных движений у ребенка младшего возраста должна быть существенно выше. Провожу подсчет частоты сердечных сокращений. Частота дыхания 50, частота сердечных сокращений 150. Провожу пульсоксиметрию. Сатурация 89%. Так, на основании жалоб, осмотра и анамнеза могу предположить у ребенка острый бронхиолит и дыхательную недостаточность второй степени. Ребенку нужно срочно госпитализировать и немедленно начинать оксигенотерапию. И обеспечить проходимость дыхательных путей. И обеспечить проходимость верхних дыхательных путей. Итак, ну и, наверное, чтобы нам убедиться, что диагноз поставлен консультативно правильно, мы сейчас можем послушать все звуки, которые были слышны в стетоскопе. Есть такая возможность для совместной работы. Соответственно, это над трахеей. Так, справа верхняя часть грудной клетки. Слева и нижняя часть грудной клетки спереди, справа и слева. Со спины. Так, ага. Со спины надлопаточная область, межлопаточная область и под лопаточная область. Имеется ли у вас замечания согласно вылезу с консультативной картины с ее оценкой? Вот. Но должна сразу сказать, что те звуки, которые мы слышим, проводные, они, естественно, несколько отличаются от той консультативной картины, которую мы можем услышать в стетоскопе. Скажите, пожалуйста, какой дифференциальный диагноз, с какими заболеваниями вы считаете необходимо проводить у такого ребенка? Возможно, с бронхиальной астмой. Ну, возраст у нас не совсем типичен для дебюта бронхиальной астмы, ребенок первого года жизни. Еще какие состояния? Обструктивный бронхит. Аспирация инородным телом. Скажите, пожалуйста, вам необходимы дополнительные методы исследования, либо вы уверены в своем диагнозе, и вы можете поставить диагноз без дополнительных методов исследования? Ну да, необходимо провести дополнительное обследование. Это общий анализ крови, общий анализ мочи и ИФА на РС-инфекцию и рентгенограмму. Ну, в принципе, я уже сказала, что рентгенограмму можно вывести непосредственно на планшете. А что касается дополнительных анализов, есть возможность либо ввести их, собственно, в программу планшета, но это было бы не совсем удобно, и их можно вывести уже на большой экран. Вот. И учитывая, что у нас возник вопрос о дифференциальном диагнозе, мы сейчас представим, очевидно, другой кейс. Так, кто у нас добровольцы? Так, хорошо. Александра и Елена. Так, вот вам диагноз, соответственно, которому вы должны будете предъявлять клиническую картину. Здравствуйте, меня зовут Александра Сергеевна, я ваш врач-педиатр. Назовите, пожалуйста, фамилию, имя, отчество и возраст вашего ребенка. Петрова Алина Сергеевна, 12 лет. На что вы жалуетесь?
Знаете, у моего ребенка одышка очень сильная. Она каждый день кашляет какими-то приступами, кашель сухой, ничего не откашливается, постоянно жалуется, что не хватает воздуха. И знаете, у нас постоянная заложенность носа, и ничего не помогает. Как давно это началось? Это началось очень давно. У нас с полугода постоянные бронхиты, постоянно долго кашляет. В итоге нам несколько лет назад поставили диагноз бронхиальная астма, назначили кучу лекарств. Мы дышим ингаляторами по 3 раза в день. Врачи говорят, что мы дышим гормонами, монтелукаст получаем, и все равно каждый день у нас постоянно приступы. Ночью просыпается то, что тоже приступы. Так. Уточните, пожалуйста, аллергоанамнез вашего ребенка и по наследственным заболеваниям также все. Ну, знаете, у меня бронхиальная астма, у папы аллергический ринит, у бабушки у нас тоже бронхиальная астма. Есть ли аллергические реакции на какие-то препараты? Да, у нас аллергия на антибиотики, на цефалоспорины и пенициллины. Приступаю к осмотру. Оцениваю цвет, чистоту и влажность кожных покровов. Кожные покровы бледные, дополнительных элементов на коже нет, суховаты. Оцениваю носовое дыхание. А носовое дыхание затруднено, слизисто-отделяемое. Оцениваю форму грудной клетки. Грудная клетка бочкообразная. Оцениваю болезненность грудной клетки. Пальпация безболезненна. Приступаю к сравнительной перкуссии легких. Перкутурный звук коробочный. Приступаю к аускультации легких. На всей поверхности легких выслушивается жесткое дыхание, а также сухие, свистящие хрипы. Провожу оценку частоты сердечных сокращений. Частота сердечных сокращений 110 ударов в минуту. Частоту дыхательных движений. 25 минут. Также пульсоксиметрия. Сатурация 94%. На основании данных анамнеза, клинической картины, уже можно предположить диагноз бронхиальная астма, атопическое, тяжелое персистирующее течение, неконтролируемое, преступный период. В принципе, в условиях стационара необходимо дальнейшее обследование. На данном этапе в приступном периоде назначаем терапию бронхолитиками. Из дополнительных обследований я бы запросила общий анализ крови, но, скорее всего, без особенностей. Также уровень общего иммуноглобулина Е, а также иммуноглобулин Е на специфические аллергены. Мы видим, что выявлена бытовая сенсибилизация к клещам пыли и к пыльце деревьев.
Также запрашиваю спирограмму. Обращаю внимание на индекс Тифно и объем форсированного выдоха. И также Таким образом мы видим, что выявлена умеренная обструкция, а также пробы с бронхолитиком положительно. Но эти обследования вы выполняете уже после стабилизации Да. пациента в плановом Да. порядке. Также можно посмотреть рентгенограмму. В принципе, скорее всего, она будет без каких-то явных особенностей. Возможно, будет уплощен купол диафрагмы. Ну и электрокардиограмму для дифференциальной диагностики тахикардии. Таким образом, в принципе, диагноз я подтверждаю, но еще, наверное, хотелось бы добавить аллергический ринит, поскольку выявлена сенсибилизация, и полиноз. Так, и сейчас давайте послушаем аускультативную картину. Все ли согласны с такой аускультативной картиной? Так. Это над трахеей, справа верхняя часть передней грудной стенки, слева нижний отдел спереди, справа и слева, соответственно, и со спины надолопаточная область. Межлопаточная и подлопаточная область. Обычно занятие включает в себя разбор 3, 4, 5 кейсов, но сейчас у нас в условиях дефицита времени может быть более целесообразно какое-то обсуждение, на него отдать время или по решению аудитории. Давайте еще какой-нибудь. Давайте еще какой-нибудь. Так, давай какой-нибудь. Так, кто у нас добровольцы? Хорошо, Татьяна. Можно уточнить у вас момент? Вот в сценарии, я правильно понимаю, участвуют всегда 2 человека? Да? Нет, дело в том, но это зависит от того, насколько подготовленная группа участников. То есть мы можем вводить дополнительные опции, если у нас речь идет не сколько об аускультации, а сколько, скажем, о разборе той самой бронхиальной астмы, то мы можем ввести в, скажем так, игру и участкового педиатра, и, скажем, специалиста отделения анестезиологии и реаниматологии для вопроса о том, нужна ли к нему госпитализация или пациент справится в отделении. То есть здесь либо иногда мы вводим такую должность, как сотрудник ФОМСа, который оценивает, насколько диагностика и лечение проведено в соответствии со стандартом. То есть это зависит от того, насколько группа подготовлена, сколько у нас есть времени на игру, сколько есть времени на дебрифинг потом. Ну хорошо, а может такое быть, что вот, допустим, участник, который мать изображает, плохо подготовлен? Может такое быть. Тогда будем смотреть по ситуации, либо выбираем другого участника, более хорошо подготовленного, либо пытаемся помогать. В таком случае обычно я стараюсь назначить помощника, который будет ему помогать с какими-то анамнестическими или клиническими данными, если он не владеет ими. Но обычно после первого, скажем так, такого разбора уже обучающиеся понимают, что, собственно говоря, просидеть в уголочке будет очень сложно, потому что обычно, если у меня, скажем, группа студентов 10 человек, они получают 5 клинических ситуаций, и мы по кругу, то есть каждый выполняет роль и участника как родителя, и роль участника как диагноста, чтобы никто не отсидел все в уголочке, никто не
покивал головой, не подготовившись. Но на самом деле, как показывает практика, вот как раз родителю бывает сложнее. А то есть родитель получает вот сам кейс Да, непосредственно на занятие уже, да? да, непосредственно занятие. Но в данном случае, конечно, мы немножко схитрили, мы, конечно, кейс подготовили заранее, как вы догадываетесь. Видно, да. Да, а так, в принципе, кейс получается на занятие, но единственное, что дается какое-то время на подготовку, на ориентацию в пространстве. У нас была также идея с такими кейсами, мы проводили в рамках Олимпиад. В принципе, тоже с достаточно большим увлечением участников. А эмоции какие-то отыгрывает родитель? Вот Мы стараемся отыгрывать еще, да. Мать ненормальная, которая с истерикой, потому что работает не только Нет, провести анализ, но это уже немножечко другое занятие, это уже не аскультация, это уже коммуникативные навыки. Но мы стараемся отрабатывать ситуацию. Очень говорливая мама, которая, наоборот, слова не скажет, папа, который пришел и знает, что у него есть ребенок, но больше не знает ничего. Мы стараемся отрабатывать разные ситуации. Просто у вас очень, на самом деле, в этом кейсе очень маленький момент именно по аскультации, он занимает от силы там, 10, может быть, 20% кейса. И у вас действительно очень большой объем работы, который по коммуникации. То есть вы много анамнез собираете и много общаетесь с матерью. И здесь на этом этапе как раз-таки самое вот сложное, наверное, этап Да, с матерью. Потому да. что по аскультации мы звуки послушали с вами минуту, может быть, да? Ну, То есть практического навыка здесь меньше гораздо, а больше действительно коммуникации. На самом деле, когда мы первый раз вот прогоняли на этом тренажере, мы проводили немножко в другом формате. То есть мы слушали звук, мы разбирали какая-то клиническая ситуация, а потом прослушивали несколько похожих звуков с тем, чтобы проводить уже дифференциальную диагностику. В принципе, ну вот сейчас это бронхиолит, то есть наличие и влажных хрипов, и сухих, и астма. Но здесь можно, скажем, если мы говорим о пневмонии, здесь можно выбрать, как раз вот мы следующий кейс хотели как раз пневмонию, здесь можно выбрать разные клинические ситуации, когда мы услышим только ослабление, когда мы услышим дополнительные хрипы в легких, и, соответственно, здесь еще очень какой момент, мы можем поставить капитацию, мы можем поставить мелкопузырчатые хрипы, что когда не ставится сравнение, это позволяет отрабатывать, соответственно, навык аускультации, поскольку мы уже сталкивались с ситуацией, что поставили звук ослабления дыхания, говорит, а это норма. Потом послушали норму. А нет, первое точно было не норма. Значит, слушаем еще раз. Как правило, к концу занятия слушается гораздо лучше, чем в его начале. Вот. На самом деле, может быть, мы здесь постарались именно тема была именно формирование клинического мышления. Если у нас занятие первое, то мы отрабатываем, собственно, аскультацию звуков. И здесь есть такая возможность поставить разные звуки. В клинике, в отделении я так не смогу никогда провести занятия. Я не смогу подобрать пациентов с разными пневмониями, чтобы они были одномоментно и все были доступны аскультации. Вот. Если я правильно услышал, аускультацию проводится в, скажем так, предсказуемых точках от производителя, и, Да. как вы сказали, мне кажется, не соответствует... Ну, тут возможно, что тут какая-то вот, может быть, я не совсем с этим планшетом разобралась, то есть, вот. А точки, да, вот я, наверное, показывала в самом начале, вот здесь вот. Это я видел. Ага. У меня вопрос в чем? Если перкуссия проводится как имитация, а аускультация проводится не совсем в тех точках, которые проводятся она в реальности, в чем преимущество вот этого симулятора относительно простого занятия с колонкой, где мы послушаем звуки и запомним? Наверное, все-таки больше звуки. Дело в том, что если вы возьмете стетоскоп, послушаете звуки на симуляторе, если мы включим на громкую связь, это будут немножко разные звуки. Просто существуют методики специальные. Да. Прям с стетоскопом можно приложить и послушать группы. Я простил колонку. Да,
маленькие колоночки, которые специально предназначены для подобных занятий, именно для тренировки. Ну вот давайте, наверное, мы наших коллег спросим, как они... Да, вот для вас, как для обучающихся, что является более, ну, скажем так, значимым, когда у нас симулятор, собственно говоря, напоминает человека, или когда вы просто слушаете звук в коробочке? В каком случае вы лучше усваиваете материал? Вот давайте тогда обучающихся. В идеале, конечно, когда он напоминает человека. Да. Коробочку-то тоже можно же провести. Более того, в принципе, звуки можно слушать в тех точках, к которым мы привыкли. В принципе, звук доходит, то есть Он проводится. Проводится. Да, да, да. То есть все-таки Да, да. анатомические, Да, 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 чтобы да, да, да. Именно соответствовал критически важный момент. Да, да, да. И, ну, в ходе презентации создалось впечатление, что Нет, может быть, есть они... конкретные точки, Нет, которые нет. сказал производитель, и все. Если это все соответствует реальной анатомии, и именно в этом преимущество, то Да. конечно, вопрос. Потому что у нас был предыдущий тренажер, ну, скажем так, совершенно другого производителя и, скажем так, другой ценовой стоимости. Вот там как раз была проблема, что там чуть-чуть смещаешь стетоскоп, и ты уже ничего не слышишь, и студенты механически запоминали, куда нужно положить стетоскоп, чтобы хотя бы что-то услышать. Здесь такой проблемы нет, здесь нет каких-то определенных точек. Вы, наверное, обратили внимание по экскультации, никто не искал вот этот динамик, он прикладывали и сразу слышали. В принципе, наверное, если есть желание у кого-то послушать, или все на выставке слышали уже. Так. Спасибо. Так. А еще вопрос можно? Да, конечно, конечно. Студентам, вот, если вам уже, имея ваш опыт, сравнить звуки конкретно патологии на симуляторе, да, и работая в отделении с пациентами. Я даже больше скажу, что у нас есть те, кто, это ординаторы клинические, они уже имеют сертификаты, и некоторые из них уже имеют опыт и работы как участкового педиатра. Ну, в общем, соответствует. Ну, единственное, что здесь, конечно, нет вот этих вот посторонних звуков, то есть если, ну, ребенок маленький, там, он плачет и так далее, но именно по аускультативной картине, ну, очень похоже. То есть, как бы для обучения, особенно курсов, которые младше, это вообще очень удобно. Потому что я согласен, что сложно охватить, да, всю патологию в отделении, да, но это понятно. Поэтому насколько ощущения, которые вы получаете здесь, да, они помогают вам при работе с пациентом. Немножечко не про аускультацию легких, про аускультацию сердца, если позволите минутку. У нас было занятие с клиническими ординаторами. Я, как уже сказала, что клинический ординатор второго года у нас практически все трудоустроены как еще и участковые врачи в поликлиниках. Ну, это их личная инициатива, они хотят получить максимальный опыт. И они мне прислали обратную связь. Я сегодня с утра была на занятии, слушала сердце, пришла на прием к ребенку, которого я видела уже 5 раз. Я его послушала, мне показалось, что там все-таки шум в сердце есть. Я его направила к кардиологу, сделала эхокардиографию, порог сердца подтвержден. Вот, то есть, ну, наверное, это то, чего мы должны добиваться. Как правило, на первом занятии, в начале, еще раз, почти никто ничего не слышит. Да. И запросы обычно от обучающихся мы послушали, мы какое-то время походим, перевариваем информацию, и нам нужно слушать еще раз, чтобы сравнить свои ощущения. А вот по вашему опыту, сколько времени должен провести обучающийся вот с нулевым знанием, с нулевым опытом, для того, чтобы достичь достаточного уровня, чтобы вы были уверены за него, когда отправляете участковому человеку? А вот, наверное, я вам на это не отвечу, потому что я сотрудник кафедры госпитальной педиатрии, и на 6-м курсе к нам не приходят с нулевым опытом, потому что они должны это слушать на предыдущих... Вы просто упомянули, что вначале никто ничего не слышит, я вот про людей говорю, да. Дело в том, что у нас в связи с эпидемией ковида был уже момент, когда доступ к пациентам был существенно затруднен у студентов, поэтому, возможно, у них часть навыков просто утратилась, так как если навык не повторяется постоянно, он имеет свойство атрофироваться. Обучение. Конечно, можно включить звуки через компьютер, но это будет, ну, наверное, неправильно.
И что еще хорошо, если нас не пускают в отделение из-за того, что отделение закрыто на карантин, ну, он на карантин не уйдет точно. Ну, так. Можно еще технический вопрос? Да. Вот какой классификацией шумов вы пользуетесь, когда объясняете? Потому что манекен все-таки западный, и там заложены... Есть определенные сложности, вы правы, потому что я потратила достаточно большое количество времени для того, чтобы соотнести некоторые звуки, поскольку в нашей отечественной традиции и в иностранной литературе они описываются немножечко по-другому. Здесь, в принципе, наверное, я ориентировалась не только на ту классификацию, которая заложена производителем, но мы еще консультировались с нашим главным пульмонологом городским, который тоже с этим знакомилась. И, если честно, вот у нее некоторые классификационные моменты не совпали. Вот. Да. Потому что глобально о чем вопрос? То есть у нас она очень подробна. У вас, допустим, есть там мелкопузырчатые хрипы, среднепузырчатые, крупнопузырчатые, и есть крепитация, к примеру. А у них она очень примитивна, да? Мелкопузырчатый, крупный, все. Да. Как вы из этих ситуаций на самом деле здесь то, что мы считаем крепитацией, то, что мы считаем мелко-среднепузырчатыми хрипами, то, что крупнопузырчатыми, наверное, можно было бы назвать, хотя вот, я говорю, у нас возникли вот именно по этим хрипам некоторые дискуссии, что они влажными, собственно говоря, на этом тренажере не выглядят. Да. Да. Ну вот, да, я говорю, то есть здесь вот у нас есть. Да, я согласна с тем, что вот именно вот, если хотите, я могу сейчас отдельно крепитацию без дополнительных феноменов продемонстрировать здесь сейчас вот. Так. Ну, похоже. Вот со спины. А можно еще вопрос по Что? Ну, естественно. Мы просто уже были в перчатках, поэтому этот этап... Уже как бы помылись. Да, уже помыли, мы уже подготовленные. Поэтому этот этап, естественно, включается. И момент, когда там просят ребенка покашлять, там вот такого плана, что если, чтобы диагностику... Да, но у нас первый кейс был ребенок 5 месяцев, поэтому мы, конечно, можем его попросить покашлять, но он нам, наверное, не очень ответит на эту просьбу, поэтому часть методов обследования была в первом кейсе опущена, именно по той простой причине, что ни голосовое дрожание, ни покашлять, ничего, это ребенок в 5 месяцев продемонстрировать нам не сможет, даже если мы очень будем его об этом просить. Есть какая-то разница, вот вы взрослыми фоноскопами слушаете, если детским его слушаете, вам это что-то добавляет в обследование? У вас маленький торс, просто бэйби-головки. Детские, мембраны. Пробовали, есть какие-то различия между тем, что вот у кого детские, у кого взрослые? Вот. Просто мы ориентируем обучающихся на то, чтобы они слушали тем фонендоскопом, к которому они привыкли в своей практике, потому что они в чужих фонендоскопах пока слышат иногда... Почему-то не слышно, если честно, и правда. Я вот пробовала брать его. Детский? Мне просто не слышно. Детские? Почему-то.